Мы наконец-то приехали домой. Ура! Зачем я поехал на этот Феникс? Идет подготовка к Фениксу. Также мы... О нет, не едь, не совершай суицид. Он не едет, он все Куда затонул. О боже мой. Уровень шуток после репетиции. Пока мы ждали своих репетиций, я вырезала вот такие вот визитки из одного большого. Вот все обрезки и вот визитки. Сейчас к этим визиткам надо будет к обратной стороне прикрепить чай, потому что мои визитки без чая — это не мои визитки. Мы волшебницы с другой планеты. И, конечно, нас ждут чудеса в облаках. И всегда устремлены к победе. Винкс. Винкс. Чем люди занимаются с утра? Растворяют патчи в кипятке в тарелке, потому что захотелось проверить, гиалуроновые они или нет. Сколько ты купила? За 100 рублей, говоришь? В районе 100 рублей. Может быть, больше. Это за одну или за две? 3 пары. Ну, нормально они растворяются. Да. Врубай камеру. А мы тут меряем свои косплеи. Она верит. Ну, перебираем там обе. У меня такая юбочка. Разбираем вещи. Хорошенькая. Разбираем вещи, в общем-то, Я да. потому что Аня сегодня мерила, когда дошила юбку. Вот. Какой смысл мне ее еще раз мерить? Угу. Я только нервы себе потрачу тем, что я хочу... Нет, я не хочу это выкидывать, я хочу себя выкинуть в окно. О боже. Я устала. Мут по жизни. Я не хочу это выкидывать, я хочу себя выкинуть в окно. Вы не поверите, здесь в ванной даже есть адекватный свет. Мы накрасились, мы собрались. Вот дырка для того, чтобы телефоном пользоваться. Вот, она собирается. Я вот уже собранная вся. Поеду сразу в туфлях, но в штанах. Потом уже сниму штаны, там внизу и гетры, и все, что надо. Украшения на ноги. В общем, пожелайте нам удачи, мы на фестиваль. Смотрите, какая она красивая, какая красивая маме, просто невероятно. Вы сейчас офигеете, это все без клея. Как вы это сделали? Что это такое? Я в шоке просто. Невероятно. Просто великолепно. Вау! Кто еще не занял места? Все занимайте свои места, потому что мы продолжаем. Феникс 2025 и вас ждет не менее зажигательный второй блок. Аплодисменты! Боже мой, ребята, не умеет Петров третьим. Хоть это не тот третий.
тоже буду шить этот костюм богини. Давай. Мы несем подол Хомуры, потому что косплей просто огромный. Да. Куда? Не туда! Туда! Они бежали в город. Нас вызвали, это такой приятный мандраж. Стало волнительно, но это очень интересно. Ага. Мы в Казанском метро. Отлично отошел. Поцелуй, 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 поцелуй. Поцелуй. Встретились, друзья. У меня вообще так память кончается. Пошли сядем туда на скамейке. Это конец фестиваля «Феникс». Мы уже стоим, все, уезжаем скоро. Просто было невероятно. Очень классные эмоции. Все стоят там на улице косплееры. И мы уезжаем в родные Чебоксары. Родные Чебоксары. Ура! Родные улицы, наконец-то, маленький город. Всего лишь 1 триллион сумок. И мы дома. Ура!